Итак, друзья, продолжаем с вами урок наш. Сегодня будет третья часть этого урока. Мы придаем объем нашей заготовке, так скажем. Нам надо придать объем ей. Для этого что мы делаем? Используем базовую краску, охру, белый, любой. Может быть, еще вот что-то подобного цвета, не знаю, буду я использовать или нет. Пока что нам нужно вот основные два рабочих цвета, это вот эти. Если нам понравится что-то темное, мы еще добавим, что с вами. Итак, замечание вам по предыдущей части. Часть из вас не сделала вот этот вот круг. То есть череп имеет сферу. Есть неправильные черепа, есть разные, да, но мы рисуем красивый, который будет смотреться здорово. Вот он имеет сферу, понимаете, вот такой вот. Это надо отображать, не забывать. Вторая ошибка. Это вот эти вот дуги, вы их не рисуете одинаковые. А это половина черепа. Абсолютно точно такая же, как вот это. То есть все симметрично должно быть. Максимально. Вот это две распространенные ошибки, которые надо учитывать. Так, кисточки нам нужны еще. Какие-то хорошие. Возьмем потоньше, наверное, кисточку пока. Если что, возьмем новую. Посмотрим. Итак, для начала мы возьмем нашу базовую краску. Немного. Она не для аэрографа, поэтому я ее, естественно, немного разбавляю водой. Белая тоже не для аэро. Разницы нету. Я рисую, предпочтительно рисую аэрографом, красками для аэрографа. Поэтому, чтобы время не терять, да. Сейчас я взял краски не для аэро, я их развожу. Итак, добавляем в базовый где-то 50 на 50 белого. Смотрите, что делаем. У нас есть зоны. Мы их очерчиваем. Зоны самые светлые. Вот эта зона. Вот эта зона будет самая очерченная, светлая. Вот эти вот зоны. Ну, наверное, дать вот надо будет вот здесь. Здесь и, естественно, вот здесь будет тоже светло. Дальше мы этим 50 на 50 смесью этой просто покрываем. Я, наверное, слишком жидкий взял. Я привык просто к аэру, краскам аэрографа. Там они уже готовые. И иногда промахиваюсь. С другой стороны, чем жиже вы нанесете, разведете краску, тем больше слоев вам просто придется наносить ее. Единственное, что. Но зато она ляжет более... В несколько слоев она ляжет более укрывисто, может быть. Не знаю, надо пробовать. Так, сейчас мы с вами наносим, да, наши светлые участки. Единственное, что вот здесь вот на каждом черепе... Так, надо добавить базы. У каждого черепа, по идее, да, то есть... Если вы возьмете любой анатомический рисунок черепа, вы увидите, что здесь идут такие выпуклости. Их надо тоже показать. Можно не показывать, но лучше сделать все как на настоящем черепе, чтобы потом не было вопросов, да, никаких. Так. Что нам еще нужно осветлить? Места вот здесь, наверное, высветлим немного. Куда как бы падает свет, да? И, соответственно, граница носа, она тоже будет высветлена. Сейчас что мы дальше делаем, да? Дальше мы берем более-менее белый цвет, чистый. Самую малость добавляем в него базы. И от центра освещенной с поверхности нашей, да, мы растягиваем ее к краям.
создавая сферу такую. Если как бы вот здесь вот грань, видите, да, выходит грубо, берем базовый чистый свет, вот так вот ставим кисть, проводим, дальше смываем кисть и чистой кистью вот здесь вот размываем границу. Видите, как получается? Дальше что нам... То же самое мы делаем, например, с дугами вокруг черепа. Постараюсь вам максимально это показать. Смотрите, берем почти белый цвет, наносим его в середине, потом берем базовый и делаем вот так вот. Чтобы у нас получилось объем этой дуги, нам надо ее показать, что у нее есть более светлый участок, да, то есть в центре этой колбаски, так называемой, да. Дальше можно еще вот такими вот движениями, раз, вот такими полукруглыми, да, дать как бы текстуру небольшую. Вот здесь нам надо будет, скорее всего, взять еще более темный цвет. Чтобы что сделать? Смотрите. Берем наш коричневый, да? Где наш коричневый? Каким мы рисовали коричневым цветом? Где он у меня? Фиг знает, где мой коричневый цвет. Вот это нюанс. Я рисовал коричневым. И где он? Итак, я рисую вот таким коричневым. Это Vallejo 271. Любой, в принципе, коричневый цвет подойдет. Любой. Здесь нет никакой привязки сильной. Берем немного коричневого, смешиваем с базовым цветом и получаем не такой вот коричневый, да, а потемнее, чуть-чуть светлее. То есть. И вот здесь вот мы добавляем глубину. Тем самым мы даем глубину глазницы. То есть опять берем базовый цвет, смешиваем вот здесь вот его. Берем коричневый цвет и вот так вот проводим. Потому как, если вы посмотрите, она имеет глубину, вот эта вот глазница. Это не черная, не просто черная дырка, да? Нам это надо отобразить. Дальше немножко растягиваем. Теперь берем смесь базового и белого. Вот здесь рисуем переход. Так, смачиваем кисть, смываем, да? И чистой кисточкой это все растягиваем. Дальше опять базовый. Можно немного добавить белого в перемешку, да? И нам нужно эту границу показать. Дальше берем базовый с коричневым. И вот здесь вот выдаем тень некоторую. Потому что здесь создается эта тень, но торчит же у нас. Так, берем базовую. Нет, ну берем чисто, наверное, базовую. Немножко белого. И выделяем самый край. То есть нам надо создать эффект, что нос у нас торчит. Он действительно торчит, поэтому нам нужно создать этот эффект. Если краска подсыхает, смочите кисточку. Итак, дальше смесь базового и белого 50 на 50 делаем. Здесь выделяем эту грань верхней нашей вот этой вот глазницы сверху черепа. Дальше берем чистый базовый и вот этот вот переход между надбровной дугой и вот этой вот и краем мы показываем немного больше белого. Еще больше белого. Нам нужно границу эту показать сильнее. Вот так вот.
Теперь смесью белого и базового мы это немножко подмаскируем так. Вот у нас уже появляется какой-то объем рисунка, видите, да? Теперь возьмем целиком коричневый и вот здесь еще усилим. Вот здесь вот. Грань вот эту нарисуем. Здесь вот так вот, видите, да? Чтобы подчеркнуть, что надбровные дуги, они нависают. Плюс немножко растянем вот сюда. Это тоже, да. Ну, теперь давайте наметим тень. Вот здесь вот коричневым. Смываем, берем базовый и смешиваем. Пока он не высох, мы смешиваем. Дальше. Ой, ушел, да? Дальше у нас вот эта вот дуга, помните, да, на эскизах, она переходит в клык. По центру даем смесью белого и базового и растягиваем чистым базовым потихоньку. Можно тоже полукруглыми вот такими движениями, поскольку это все-таки круглая такая у нас формирование костное. Усилим чистым, смесью чистого почти, побольше белого, и усилим вот здесь вот, смотрите. Раз, раз, раз. Что еще? Вот это у нас смесью базового и белого мы отросток тоже выделим. Вот здесь будет более темная часть. Мы вот сделаем вот так. Дальше чистым базовым цветом мы вот это дело растягиваем. Вот так вот. Вот у нас уже получается какой-то объем, да, видите? Где-то больше, где-то меньше. Здесь более светлое, выпуклое получается, здесь менее. С носом мы сейчас еще поработаем чуть попозже. Пока что нам нужно с вами опять базовый цвет чуть побольше взять с белым. И вот здесь вот, я думаю, нам надо вот эту тень растянуть. Теперь немного коричневого на кисточку. Даже много получилось опять с базовым. Раз. То есть нам нужно сделать плавный переход в более темный цвет. Плавный переход в более темный цвет. Все. Ну, можно здесь вот набросать вот так. Видите, да? Давайте-ка вот эту штуковину еще больше растянем на белый. Вот смотрите. Я наношу, смываю и чистой кисточкой растягиваю. Чистой влажной кистью. Вам не надо будет делать смывки и так далее. Да? Просто влажной кистью вы растягиваете уже готовый. У вас получается продукт, так скажем, да? Просто растянутый аккуратненько. Это вам экономит время. Теперь возьмем побольше белого. Прям почти чистый белый. Вот смотрите. Вот эта вот переносица, она, подсохла. Краска сохнет, акрил быстро. Переносица, она все-таки полукруглая. И нам бы вот такими движениями полукруглыми показать это. Дальше мы берем смесь белого и базового и край самый затемняем этого полукруга с этой стороны и с этой стороны. Еще слишком жидкая краска была. У нас он должен быть вот такой вот, видите, как объяснить, вытянутый, как эллипс почти. Переносится, получается, как эллипс прям. Можно вот здесь вот
потом здесь зловечности прибавить, вот так вот сделать. Дальше мы тянем тем же самым смесью. Это не белый, это смесь белого и базового. 50 на 50 пока идет. Мы тянем границу носовой вот этой штуки. Ну, самой впадины носовой. Также берем, наверное, смесь базового и коричневого, и можно обозначить перегородку внутри носа. Просто обозначить ее. Так, что у нас тут еще? Этим же цветом можно немножко глубину так вот подработать. Вот эту вот часть берем смесь белого и базового. И таким, наверное, совсем жиденьким цветом, побольше водички, набросаем сюда вот так вот. Смотрите. Мы заодно даем текстуры, да, нашей кости. Она, если посмотрите, неровная вся. Вот она неровная, действительно. То есть это же кость. Там у нее есть вмятины, дырки. Надо будет потом это дело. Мы сейчас не рисуем, да, но надо будет потом это указать все. Было бы неплохо, на самом деле. Ну, это, наверное, уже на последнем этапе мы с вами поработаем. Итак, опять смесь белого и базового. И вот здесь больше белого, видите? Верхнюю часть, поскольку у нас освещение все-таки больше сверху падает, мы усиливаем еще. И размываем ее, растягиваем. Учитесь действовать кисточкой, размывать, размывать, размывать. Блендинг вообще великая вещь. Вот здесь вот можно будет чистым, наверное, не получится уже, смесью, скорее всего, основного и белого мы немножко тоже размоем переход, чтобы резкий не был. То пока что очень резкий. Вот так вот. Вот эта часть почти готова. Но я бы сразу вам рекомендовал, давайте это сразу сделаем. Больше выделим вот здесь вот белым уже. Это все еще смесь белого и базового, но в большей степени это белый цвет. Самый край, да, покажем, что это освещение идет, и заодно. Так, надо немножко водички. Ага. Теперь нам нужен больше базового цвета. Ну вот, как-то так. То же самое сделаем. Так, у меня базовый закончился совсем на палитре. Добавлю-ка его. Вот чем хороша краска для аэрографа, она меньше, ну, то есть имеет большую по времени высыхания, больше времени. Вот эта вот не разведенная, не готовая, она высыхает почти сразу. Так, что у нас здесь? Смешиваем базовый с белым. Давайте-ка тоже здесь. С этой стороны то же самое сделаем. У нас надо растянуть. Берем чистый базовый. Вот так ставим. Есть. И растягиваем. Так, вот здесь по центру надо больше белого. Эти неровные движения кисточкой у меня, да, они, посмотрите, они сразу формируют и структуру косточки. Он как настоящая кость получается. То есть можно вылезать до гладкости, но тогда получится совсем комикс. Ну, полный причем такой. Кому как нравится. Можете постараться и все это еще раз пролить, промазать, глазировками, смывками, все что хочешь. Можно добиться, блин, прям игрушки, если надо. Все зависит от того. Ай-яй-яй, залезли. Но если залезли, это не страшно. Водой мы это смоем.
Так, базовый цвет то же самое здесь. Повторяем все то же самое, что и здесь, да? С этой стороны. Тоже надо нам не забыть. Так, давайте это дело сейчас край. Обязательно надо края размывать, чтобы все-таки, ну, комикс не комикс, да, но плавность какая-то должна быть. Резких границ здесь не нужно, таких переходов резких. Так, ну что еще у нас тут? Теперь эту часть глазницы. Берем белый. И такими раз, полукруглыми такими стежками, как будто. Раз. С базовым смешиваем, вот здесь вот растягиваем. Что-то это у нас глазница больше получилась. Ай-яй-яй. Надо это дело поправить. Так, а почему она больше получилась? Изначально больше нарисовали мы ее. Ну ничего, мы ее сейчас исправим. Вот так вот. Так, пока сохнет акрил, берем чистый базовый и подрастянем это дело. То есть у нас... Так, сейчас коричневый нам понадобится. Делаем глубину. То же самое делаем, все как и с этой стороны. Теперь базовый смешиваем с коричневым. И немного больше вот здесь вот границу смажем. Воды. Так, теперь смесь опять базового и белого, в большей степени базовый, чтобы было. Немного мы это... Сейчас чисто базовый. И подрастянем. Так, дуга становится здоровая слишком, да? Но мы сейчас это дело исправим. Берем коричневый. Глубина получилась большой у нее. По сравнению вот с этой. А грех. Так, возьмем-ка чистый коричневый. И исправим вот таким образом. Визуально не особо заметно. Так, больше белого в базовый добавим. Теперь делаем все то же самое, что и там. Базовым цветом выведем. Не забываем, что вот здесь идет дуга, да, вот эта штука. Прям идет туда. Так, коричневого побольше. Смешаем немножко. Здесь тоже тень дадим. Так. Ну вот, в принципе, как бы основное мы сделали. Мы дали объем ему, черепухи. Немного он, конечно, рисован кривовато. Это минус.
И что мы можем сделать с этим? Надо поправлять. Так. Поправим. Чего уж там. Раз, да. Так, боковые. Я бы сейчас вот по коричневому боковые берем смесь, наверное, коричневого и базового. И давайте дадим вот такие вот наметки, небольшие колбаски дадим. Такие раз. Это боковые зубы. Они уходят на нет, видите, да? Одна, вторая, третья, самые короткие. Так, что у нас тут? Криво. Здесь у меня деталь не подготовлена хорошо. И поэтому здесь кривизна, блин, на самом наплечнике. Ну да ладно. Что поделать? Так. Вот такой вот примерно получается черепок. Объем виден уже, да? Единственное, что может быть вот здесь то же самое. Смесью коричневого и базового может быть сойти чуть-чуть. Вот так вот. Поменьше, чтобы не очень сильная тень была. Вот как вот здесь сделали мы, да? То же самое и здесь. Дальше нам что останется? Нарисовать трещины, дорисовать нюансы, как бы все. Где-то, вот, например, что мы дальше можем сделать, да? Это уже в последнем этапе будем делать. Трещины сделаем везде, где хотим, блин. Сейчас я вот только единственное, что, наверное, все-таки зубы обозначу ему. Смесью белого и базового. Накидаем зубы ему. Это у нас клыки. У зубов есть шейки тоже. И, наверное, стоит их нарисовать. Воображаемую линию ставим вот здесь вот, да? И два зуба здесь должно быть. И два зуба должно быть здесь. Так, теперь, наверное, возьмем смесью базового и белого и обозначим шейки зубов. Здесь кривизна, зараза, не дает нормально нарисовать. Плохо подготовлена модель, основание, оно и сразу вам портит все. Поэтому имейте в виду. Видите, я залажу, придется мне править чем-то. Более кардинально, но это посмотрим потом уже. Так, и больше добавляем базового, обозначаем такими мазками небольшими, продолговатыми, обозначаем жевательные зубы. Переворачиваем, что получаем? Получаем почти то, что нам нужно. Единственное, что вот при рисовании вот этой вот челюсти мне не дает вот этот портак на самой детали. Но у вас, по идее, должно быть, смотрите. Обратите внимание это, ребят. Вот эта вот часть должна идти вот так вот полукругом. То есть, когда вы будете зубы располагать, у вас эти зубы передние должны быть ниже. Вот эти ниже, эти выше. Эти ниже, эти выше. Ну, чтобы создать ощущение нужного нам ракурса. Вот так вот. Видите? Потому что мне, зараза, не дает на детали
ерунда это. Дальше мы точно так же обозначаем вот эти вот на самой челюсти сами каналы зубные, вот эти, как называется, ну, места креплений, да. Не забываем, да, что можно взять, например, больше коричневого и вот вокруг носа вообще прорисовать больше теней. Вот здесь будет больше теней. У меня уже как бы есть они. Визуально это выдает вас объем сам. Он должен вокруг быть затемненный. Так, теперь нам нужно будет, наверное, побольше белого. Или в следующем уже уроке. Пока хватит для вас этого задания, наверное. На следующем уроке мы уже доделаем самые пиковые места освещения, да, дорисуем на кости. Оп. Оп. Пока что, наверное, хватит. Итак, я много вам загрузил, вам придется поработать кисточкой. Не спеша, ребят, не спеша. Если что, вот смотрите, можно поправить потом. Видите, да? Смываем и растягиваем. И растягиваем. Ну, вот заметьте, опять же, вот этой черточки, это для вас нарисовал черточку. На самом деле ее нет. Она, естественно, мы ее сейчас, прямо сейчас уберем. Это вы можете нарисовать черточку, по ней по полукругу нарисовать зубы, а потом разделить это дело визуально, чтобы у вас не было. Ай-яй, не видно. Вот смотрите, чтобы у вас не было этой черты, визуально можно разделить. Ну, в принципе, все пока. Вот у ваш череп получил объем. Запомнили, еще раз повторяю, да? Самое освещенное место. У нас свет падает сверху. Надбровные дуги. Обозначили анатомические вот эти вот тоже дуги сами на самом черепе. Нос будет самый освещенный. Освещенные будут дуги вокруг глазниц. Вот эти места освещенные. Будет еще вот это вот как бы более освещенно, но не так сильно, как, например, верх черепа. Это для чего делается? Для того, чтобы как бы создать эффект объема. Видите, да, теперь у вас череп получился объемный. Вот это наш второй урок. На этом, наверное, пока закончим. В следующем мы доработаем трещины, дадим пиковое освещение, где нам надо будет. Почему я и просил вас сразу рисовать примерно такими темными цветами? Чтобы потом у вас была палитра, чем вы сможете это дело все сделать. Теперь у тех, у кого совсем белый череп, можно, конечно, все затемнить наоборот. Просто затемнить. Так же самое растягивая. Берете свой белый череп и затемняете его. Самые пиковые темные места рисуете. Но здесь есть нюанс один, да. Вот сохраняя вот эти цвета, которые я рисую, вы придаете черепу живость. Он становится похож, по идее, потом на кость. На нормальную. Вот эту вот коричневость всю можно как бы еще больше сгладить базовым. Жидким цветом. Совсем жидким, да? Смотрите. Чтобы она совсем коричневой тут не была, да? Так, промываем его так, с легонца. Легонько. Например, да? Если вы не такой сторонник экстремальных теней. Вот так промываем, и у вас желтит кость старая. Все. Все, вот так вот. Например, да? То есть, вот здесь вот надо поправить. Это как бы вам, ну, открывает больше возможностей для того, чтобы ваш цвет вашей кости соответствовал тому, что вы хотите. Просто белый серый череп, ну, даже с тенями он будет выглядеть грустновато.
Чем больше цветов в кости, тем она больше интереснее выглядит, более интересно. На этом сегодня мы закончим. Старайтесь, не надо спешить. Как вот берете, ставите видео на паузу, да, первую часть сделали вот здесь вот со мной вместе. Поставили на паузу, сделали сами. Опять посмотрели следующую деталь, то же самое повторили. Перекрутили назад, повторили, посмотрели еще раз, блин. Пока вам в голове у вас, ну, сама картинка не сложится, да, не берите кисточку. Как сложилась картинка, взяли кисточку, повторили за мной. Просто мысленно берете ее вот так вот и за мной, вместе со мной повторяете это дело. Никуда спешить не надо. Наше дело не спешить повторять, да, а научиться просто понять, как мы даем объем, какие цвета используем, к примеру, да. Повторять, цвета могут быть разные, даже можно и с серым поработать. Ну, я вам даю оптимальный расклад по цветам, чтобы проще вам было ориентироваться. Вот наш эскиз почти уже похож на фрихенд. Дальше мы с вами доделаем маленькие нюансы, чтобы он был совсем похож, да? И в принципе все. Следующим шагом можно делать венки ему, то все, кости еще, там, все, что хочешь. Все, ребят, давайте потихонечку беремся, рисуем не спеша. Посмотрели часть урока, нарисовали. Сначала просмотрите все видео, потом по частям его разбейте и по частям действуйте. Все, жду от вас ваших результатов.